Почему не проходит сухой кашель? Подхватили вы банальное ОРВИ, простыли, повысилась у вас температура, потек нос, поболели вы 5-7 дней. Но кашель, этот приступообразный сухой кашель никак не проходит. В чем может быть дело? А дело может быть в гастроэзофагеально-рефлюксной болезни или недостаточности кардии. Между нашим пищеводом и желудком есть мышечный жом. Он в норме плотно смыкается и препятствует обратному забросу кислого содержимого из желудка в пищевод. А это место, где пищевод переходит в желудок, называется кардия. Поэтому, когда этот жом не полностью смыкается, это называется недостаточность кардии. Полное название этого недуга, когда кислота выбрасывается в пищевод и раздражает его слизистую. Выброс называется рефлюкс, обратный заброс. А, соответственно, это заболевание называется гастроэзофагеально-рефлюксная болезнь. Гастро – это, соответственно, желудок, эзофагитус, в общем, это пищевод, эзофагия. Я не помню, но я вставлю вот здесь, как правильно называется пищевод. Это пищевод, соответственно, рефлюкс – это заброс, и полностью это называется гастроэзофагеально-рефлюксная болезнь или ГЭРБ. Так вот, когда вы болеете банальной простудой, если помимо всего прочего у вас вот есть эта недостаточность кардии, симптомы могут проходить очень долго, потому что это кислое содержимое, оно, выбрасываясь в пищевод, соответственно, затем может выбрасываться в глотку, в гортань, в трахею, раздражать дыхательные пути и создавать отличную среду для роста и размножения микроорганизмов, вирусов и бактерий. Слизистая и так уже страдает, а если вы заболели, вот эта вот вся среда, она способствует тому, что заболевание может длиться довольно длительно, и кашель может никак не проходить. Особенно характерно для ГЭРБ появление кашля в ночное время, усиление кашля после еды, усиление кашля после того, как вы употребили такие продукты, как кофе, томаты, острое, специи или кислое, и после, например, работы в наклонку и при ношении тугих поясов. Поэтому, если ваш сухой кашель никак не проходит, необходимо задуматься, не ГЭРБ ли это, и обратиться к специалисту для того, чтобы решить вопрос о необходимости дообследования и выполнения фиброгастродуоденоскопии. И, соответственно, назначение препаратов, которые препятствуют обратному забросу и заживляют слизистую пищевода и желудка. Будьте здоровы!